Друзі, добрий день! На зв'язку Резум, і ми продовжуємо нашу рубрику Open Mind TV Сьогоднішній офігезний гість ми зустрілися в його рідному місті в Києві. Макс Джевалі, Макс, hello Дякую, що виділили мені трошки часу. Дякую. Максим, до вашого відома. Ми на світ досить молодий вік. Не скажу, що мега багато всього досяг, ну, можливо, так зараз ми з'ясуємо. Але насправді допомагає людям розвиватися у плані саморозвитку і допомагати і молодим, саме набагато більше старшим іншим людям шукати себе, пошуку власного призначення і навіть розвинув свою власну авторську систему саморозвитку Космолайф. Що, в принципі, дуже добре висловило його блозі. Лінк буде зверху або знизу, під цим відео. Почитайте, буде дуже корисно. Макс. В чому полягає оця система. пошуку, так и рост властной особенности косновательной. Мне эта особенность Ну, Наверное, если так совсем в двух словах, то можно сказать так. Человек сам обычно свою жизнь особо не выбирает. Все его действия, они очень обусловлены его убеждениями, идеями, какими-то верованиями, которые он приобрел за свой предыдущий, за предыдущий опыт в жизни. И поэтому, ну так сложилось, что обычно у людей очень несчастливая жизнь складывается. Ну, то есть, по сути, люб Любая, любой раздражитель, там, любой человек, который на вас покричал, любой человек, который, я не знаю, вам что-то не то сказал, денег у вас недостаточно, вы на это реагируете, ну, как-то популярно сейчас говорить неосознанно, а автоматической реакцией. Система Космолайф позволяет отследить эти автоматические реакции, в чем они проявляются. Э, на основе этих автоматических реакций э, выявить эти самые убеждения, верования, иллюзии, в общем, глюки, mm -hmm. которые которые, собственно, и есть источником этих автоматических реакций, а потом с ними поработать и сделать так, чтобы вы не были роботом, который вот этими автоматическими реакциями оперирует, а были очень осознанные, получали, ну, как минимум, там, несколько десятков раз больше удовольствия от жизни и не, не строили в себе конфликтов, которые не ну, вы даже придумали, а какой-то там предыдущий. Год. Ясно. Дуже цікаво, я думаю, щоб набагато краще зйомитися з тим всім. Треба обов'язково зайти на сайт Макса і подивитися. Максим, скажи, тобі все лиш 21 рік ні, 25. Що старий продум. От як ну на такий час, так на такий молодий вік, ти вже зумів от, будувати філософські системи, допомагати людям е, ну, розвиватися? Так адже більшість вважає, що от я зможу допомагати іншим або зможу досить цим ділитися, коли мене буде борода. Mm -hmm. Там вже буду з паличкою ходити і так далі. Тобто, чи в тебе яйця сталеві, що ти, тобто, ти собі ну, маєш як -як, силу волі, так, продвігати власні ідеї? Чи, можливо, ти не цього досвіду десь іншим? Розкажи? Ну, знаєш, я просто психологію влікаюсь доволі таки давно, ну, то есть, лет там, мабуть, з 14 я вже осознанно її влікався, там почав читати кучу всяких книг і так далі. Потім поступив в університет. на факультет психологии. И в конце вот, ну, я уже вел тренинги кое-какие. Первый тренинг, вот как раз семинар такой небольшой, вроде 14 лет провел. Очень... Лет, но ну, рано. Ну, очень много обучалок всяких прошел. И был такой очень интересный инцидент. Я уже вел тренинги, но не самостоятельно, а в компании. То есть мне тогда было 18 или 17 лет. И я подошел к одному тренеру, который рассказывал о том, как выстраивать свой бизнес в интернете, обу а на обучении других, как на этом деньги зарабатывать и так далее. Я к ним, А я ну, не хотел никогда преподавать там, бизнес какой-нибудь и так далее, но мне это не интересно, мне интересно именно личное развитие. Я к нему подошел и говорю, слушай, мне вот тогда там 18 лет, говорит, мне 18 лет, я хочу вести тренинги по креативности, по личному развитию, но я ну, стремаюсь вообще, кто ко, ну, кто ко мне 18-летнему пойдет платить деньги, но это мне непонятно. На что он мне ответил такую фразу, которая, собственно, и стала роковой. Он сказал, ты знаешь, ну, как вот ты совершенно верно заметил, Лорис, не иди, стой, вообще, ну, не, не двигайся, подожди, пока у тебя вырастет седая борода, ты наберешься опыта, попутешествуешь там по всем каким-нибудь странам, везде переобучаешься, лет в 50 можешь начать собираться, задумываться, о том, чтобы, может быть, продвигать вот это вот дело. И когда ты будешь уже при смерти, то вы, тебе будет трудно замеры снимать, ты будешь делиться досвидом с другими людьми. Абсолютно Ой. верно. Я как бы вот эту всю метафору понял, и через две недели открыл свой первый э, такой вот бизнес. Ты три роки тому ты начал? Нет, ну два получается. ну, вот, ну, ну вот смотри, получается, мне вот тільки mm -hmm. то виходить, 19 сповнилась? Буквально там дві yes. неділі сповнилася. Наші подарунок для да. себе зробити. Кльово. Тобто, і воно пішло в тому, що ти почав проводити вже тренінги не лише в офлайні, а й в онлайні. І да, да, як есть... показує практика навіть в таких бізнесових темах, таких ніби софт, так, м'яких нішах, без проблем собі можна працювати, розвиватися і допомагати іншим, тим більше дистанційно. Насколько я понимаю, вот эта самая дистанционная работа дала тебе возможность подружевать. Да. Э, я... Ну, как, наверное, за, за, за всю свою жизнь я в странах 15 побывал. С твоими 45 не сравнится пока. Но вот какое-то время назад, собственно, год практически назад, я отправился э, в большое такое путешествие. Идея была именно кругосветного путешествия. Вот я проехал стран, так, ну, 10-11. Но лень было уже завершать, уже сильно долго получилось. Девять с половиной месяцев меня не было дома. И поэтому я его не закончил. Может быть закончу попозже, может быть не закончил. Э, и вернулся вот месяц назад обратно в Украину. Клево. друзья, мы самое именно благодаря интернету. Выступали на одни, одни онлайн-конференции. Да, Разум, да, потом... я тебя потом приглашал тоже выступать. О, да, а я вот выступал на конференции Макса. Тогда я ее проводил в Малайзии. Там какие-то проблемы с интернетом там, там, были. Там але... Первый день еще вырубился интернет у тебя. Да, да. Но все было нормально. Да, да. практика, интернет працюет и всюду так в СВИТИ все нормально можно работать Да да что для меня лично важно в том чтобы выстраивать бизнес через интернет это то что я могу когда мне я с утра проснулся и мне не хочется там сегодня работать хочется куда-нибудь рвануть вообще Я могу это сделать Я не привязан к офису Я не привязан вообще ни к одному месту в мире Просто ну, для меня важно, чтобы был наличие интернета. А так, как ты тоже это заметил уже, был такой популярный миф, ну и сейчас есть что типа, в каких-то странах, типа Таиланда, ну вообще азиатских странах, там с интернетом какая-то жесть, что нету интернета. Ну, это все вообще ересь и мифы, потому что интернет реально уже есть везде. Ну, кроме там, э, ну, Фирмон. реально везде, да, есть. Там хотя знать то потому что кортян уже добрый 3G интернет, допустим, mm -hmm. это вставляет и працует без проблем. Да, ну то есть есть страны, где интернет какой-то каличный, типа там, я слышал на Кубе, какой-то он реально там дорогой, 5 баксов в час mm -hmm. или что-то такое, 10 баксов в час. Mm -hmm. Вот, но в целом везде во всех странах все нормально с интернетом. Разумею. Да, класс. с тобой мы разобрались, а тебе все клево, проблем нет. Твердо стоишь на своем шляху, я понимаю, что тебе пре, тем, тем чем ты занимаешься. Назначить. Это главное. А як на рахунок твоїх учніх клієнтів, тобто яким чином е, е, вони отримують користь так, з того, е, як взагалі чи онлайн можливо навчатися там, чи міняти своє життя? Тому що я особисто починав саме з е, м'якенької ніші тайм-менеджменту, але розумію, що в тебе вона так ще набагато плавніше. Да, у мене, с... мене ще більш м'яка. Смотри, насамкілі є же, стереотип по поводу обучалок всяких в інтернеті. что ну, обязательно нужно продавать какой-то жесткий результат, и если ты не гарантируешь никакого твердого результата измеримого счета, то люди не пойдут. Меня этому учили, и я долгое время пытался как-то интегрировать свои тренинги, давать какой-то жесткий обязательный результат, но на самом деле это только миф. Я, ну, просто это очень легко отследить по себе. Я, например, когда прихожу на тренинг, мне не нужен никакой там Мало я не верю просто, что какой-то может быть жесткий результат, который мне да, обещают, роман, да, там угу. это все равно все зависит от меня. То есть, это, Грубо говоря, то, что обещает э, тренер, это всего лишь там, планка, куда бы он рекомендовал целиться. Куда реально человек попадет, такой. Ну, то есть, поэтому там любой тренинг по зарабатыванию миллиона, ну, это по моему мнению полная фигня, потому что ну, это планка круто, что там будут технологии на миллион, но как бы никакой гарантии, что ты там заработаешь миллион, нету. Точно так же я, когда прихожу на тренинг, мне не важно, что там гарантируют. Мне важно просто, какой тренер, чему он может научить, ну, какой у меня индивидуальный запрос, и с этим я обычно иду. Технологии. Да, ну, да, технологии, фишки, может быть, система чего-то. Вот, и я прихожу, отлично, интересно пользуюсь. Поэтому, ну, также я просто за собой понаблюдал, понял, что мне это не принципиально важно. пообщался со многими людьми, которые в мягких нишах работают, они тоже говорят, ну, блин, это просто ниш. Десь он такий є, друзі. Окей? Ну що ж, ми будемо завершувати тихенько. Дуже кльова інтерактивна розмова у нас вийшла. І скажи, будь ласка, на кінець, от ти власне, прикладом, ти вже це успішно показуєш. І дай на словах таких три класних поради молодим людям, які от не знають, що робити. Я в останнє час дуже люблю рекомендувати всем читать одну книгу в день. И это а я первое. Ну, вот, собственно, на блоге Космолайф вы можете посмотреть, okay. там пара бесплатных видео. И и за 15 минут можно Kru научиться. Kru uh, второй навык это отслеживать, собственно, свои повторяющиеся ситуации, которые в жизни происходят, Ну, то есть, если вам что-то не нравится, оно раз повторилось, два повторилось, там деньги какие-то не те, которые вам надо, отношения к что-то не так, тайм-менеджменте, где у там путешествий не хватает. Вы отследили повторяющуюся ситуацию и делаете все наоборот, ну, то есть, меняете эту ситуацию таким образом, чтобы она не повторялась. Ну и третий, третья штука – это верить в себя, в свой потенциал, что вы реально очень многое можете в жизни, просто действительно так как-то получилось, что у нас есть некая система образования, государство, религия, которые вас очень сдерживают, ну реально, цепями практически. Вот эти цепи, они очень иллюзорные. Вы на самом деле можете все, что захотите. Это, это не просто красивая фраза. То есть я это каждый год все больше и больше проживаю в своей жизни. Поэтому делайте и не бойтесь. Каждый шаг вперед, он, он шаг вперед. Как и есть красивая очень метафора мне нравится. Цитата, что шаг. В... А нет. Путь в тысячу километров начинается с первого шага. Вот. Прям очень. Отже, друзі, насправді ви можете. Макс чудовий свій приклад. Дякую тебе за твої слова і до нових зустрічей в рубрике Open Mind TV. Папа. -па.